В связи с ухудшением эпидемиологической ситуации внесены изменения в режим работы и принципы оказания помощи в медицинских учреждениях региона. Согласно приказу Минздрава Коми, временно приостанавливается плановая госпитализация пациентов в стационарные отделения. Оказание первичной медико-санитарной помощи в амбулаторно-поликлинических отделениях в плановом порядке. Лечение в дневном стационаре, профилактические медицинские осмотры, диспансеризация взрослого и детского населения. В Инте отмечается рост заболеваемости коронавирусом, гриппом и ОРВИ. Несмотря на приостановку плановых мероприятий, пациенты не останутся без медицинской помощи, говорят врачи Центральной городской больницы. Жителям округа оказывается вся экстренная и неотложная помощь. Горожане могут вызвать врача на дом по телефону или с помощью официального сайта Интинской ЦГБ, заполнив специальную анкету и ответив на несколько вопросов. У нас отмечается действительно подъем заболеваемости. Подъем заболеваемости отмечается и по коронавирусной инфекции. И мы взяли несколько анализов мазков на грипп, и у нас идет грипп типа А. Но грипп по санитарным нормам и правилам мы можем брать только при тяжелой и средне-тяжелой форме при лечении в стационаре. Выборочно мы взяли по участковым анализы на грипп, там тоже везде высевается грипп А. По коронавирусной инфекции отмечается подъем с конца прошлой недели, как среди взрослого, так и среди детского населения. Поэтому нагрузка, конечно, на участковых терапевтов и педиатров возросла. Мы подключили дополнительные телефоны для вызова врача на дом. В детской поликлинике врача на дом можно вызвать по обычному телефону через колл-центр 61070. Кроме того, подключен телефон 627 42. Во взрослой поликлинике функционирует колл-центр с дополнительным телефоном, с третьим 616 36. Дополнительно подключен телефон для вызова врача 655 20. Телефоны размещены на сайте официального учреждения и ВКонтакте. Кроме того, мы сделали такую услугу для населения. На вызов врача на дом можно оформить через сайт нашего учреждения. Вы заходите на сайт нашего учреждения, там сразу загорается табличка «Вызов врача на дом». Нажимаете на эту табличку, заполняете анкету. Анкета автоматически передается или во взрослую поликлинику для вызова взрослых людей, или для вызова детей в детскую поликлинику. То есть это очень удобно. Те, кто не может дозвониться, можете зайти на сайт и оформить вызов врача через эту анкету, кроме субботы и воскресенья. На базе поликлиники номер 1 открывается новый амбулаторный центр для лечения пациентов с коронавирусом. Ежедневно, без выходных и без предварительной записи, взрослые граждане с симптомами ОРВИ и подозрением на наличие у них COVID-19 смогут получить консультацию врача, сдать анализы и открыть больничный лист. Если у них самочувствие удовлетворительное, температура невысокая до 38, они могут подойти в поликлинику. Вход будет со стороны двора, со стороны военкомата, как может будет понятнее. На второй этаж поднимаетесь, карточку откладывать не надо. Будет сидеть врач, принимать больных и сразу брать ПЦР-тест. И оформлять, если необходимо, больничный лист. То есть он будет работать ежедневно, этот кабинет, с 9 утра до 6 вечера, в субботу-воскресенье с 9 утра до 3 часов дня. По словам врачей, большинство людей с выявленным ковидом болеют в легкой форме и не нуждаются в госпитализации. Тестирование на коронавирус интинские медики проводят в стационарах, на дому и в поликлинике. Вопрос о тестировании решает только врач, назначается по клиническим показаниям. ПЦР-тестирование у нас заключены договоры с несколькими лабораториями на территории Республики Коми и за пределами. Тесты мы берем, и есть и экспресс-тесты, но экспресс-тесты – это прежде всего пациентам, поступающим в стационар, или если они поступают в стационар не с ковидом, скажем, да, а с другими заболеваниями. Плановая госпитализация у нас прекращена, поступает только в экстренной и в неотложной форме. Им всем берется анализ в приемном покое, вот как раз экспресс-тестом. Как и у детей, так и у взрослых. Плановая медицинская помощь в поликлинике тоже приостановлена в силу эпидемиологической обстановки. Но если состояние такое, что требует все-таки помощи врача на сегодняшний день, им никому отказано не будет через кабинет неотложной помощи.
В ближайшее время Центральная городская больница получит вакцину от ковида для подростков от 12 до 17 лет. Иммунизация несовершеннолетних будет проходить добровольно при наличии письменного заявления одного из родителей или иного законного представителя. Прививать учащихся будут вакциной «Спутник М». Это разбавленный в 5 раз вариант «Спутника Ви», которым в России прививают людей старше 18 лет. Подростковый вариант вакцины – двухкомпонентный, интервал между дозами составляет 21 день. Вакцина пока в город не поступила, но по заверениям Минздрава мы ожидаем в ближайшее время, на этой неделе или на следующей неделе. Она будет проводиться только по заявлению родителей, по информированному добровольном согласии родителей, подросткам с 12 до 18 лет. Ну, с 18 лет, как уже взрослым можно, то есть до 17 лет, 11 месяцев, 29 дней идет детская вакцина. Она аналогична спутнику ВИ, только облегченная. Она будет проводиться в привычных кабинетах школ. Медики призывают граждан соблюдать меры безопасности, избегать мест скопления людей, носить защитные маски, пользоваться антисептиками, вакцинироваться и своевременно ревакцинироваться.